Прочитаем из Откровения, 23 глава, с 20 стих. Здесь говорит Иисус: «Се стою у двери и стучу». Вы знаете, это 3 глава, это церкви, Сардийской церкви он пишет. Сардийская церковь. Это церковь, которая существовала уже давно. Это церковь, которая, казалось бы, уже она в Боге, да, и сильная, но это пример для нас то, что происходит в настоящих церквей сейчас еще. Смотрите, во-первых, он говорит: если ты будешь побеждать, я, говорит, одену тебя в белые одежды, не изглажу имени твоего из книги жизни, исповедую тебя перед Отцом моим. Дальше он говорит: я знаю твои дела, я знаю твои дела. Он говорит Сардийской церкви, что ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл, это церковь в Сардисе. Он говорит: но так как ты тепл, а не горяч, я исторгну тебя из уст моих. Это Сардийская церковь. И дальше он говорит этой же церкви: смотрите, теперь, говорит, я стою у двери и стучу. И если кто услышит, если кто меня услышит и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять. О чем здесь говорится? Иисус хотел зайти в дверь. Он не хотел вламываться. Я думаю, что там его не хотели знать. Он и ободрял их. Он говорил, что лучше бы ты был горяч, да, а так как ты тепл, я исторгну тебя из уст моих. Я хочу тебя одеть в белые одежды, да. Он ободривал их, он говорил им, но однако же эта церковь, в конце он уже говорит: вот я стою около двери твоей, будь то дверь сердца вашего, будь то дверь церкви, в которой вы собираетесь. Есть много сейчас церквей, где люди собираются. Есть по 20 человек, есть по 30, есть по 1000 человек, да? Но он стоит около двери и стучится. И он говорит: если кто услышит, не просто если кто откроет эту дверь, нет, а если кто услышит мой стук, понимаете, и ты, если откроешь эту дверь, открытие двери – это то, что мы можем сделать, и только ты можешь это сделать. Кто считает, что он верующий в Иисуса Христа, верю всем сердцем, и даже если ты находишься в церкви, если ты приходишь туда каждое воскресенье на служение, но знаешь, что там нету Иисуса, там нету Духа Святого. Вы помните, есть такой рассказ. Один человек пришел в церковь, сел на первых рядах, потому что очень сильно хотел знать об Иисусе. Он не был верующим, но он искал Господа. А ему говорят: не-не-не, садись дальше, здесь наши пастыря сидят. Он сел дальше. Не, а здесь наши диаконы сидят, еще дальше. Он дальше сел. А здесь наши сестрички, а здесь наши то-то. И пока ему не стало места, пока он перебирался, сзади уже было все занято. И он не имел где места сесть. И он вышел и сел на крыльцо и начал плакать. И Иисус сзади к нему подошел и говорит: что ж ты плачешь, дорогой? А он говорит: не приняли меня. Я хотел узнать об Иисусе, но меня там не приняли. И тогда Иисус сказал: а меня там давно уже нету. Понимаете? Церкви стали мирскими, стали религиозными, но не ищущими Иисуса, не ищущими Бога. О, как это печально! Поэтому Он говорит, Он не будет вламываться в ваше сердце, Он не будет вламываться в дверь. Он стучит, Он стучит, Он стучит. И кто Ему откроет и услышит Его голос? Мы Его овечки. И Он знает нас по имени, называет нас по имени.
Когда есть пастырь, который овец, да, пасет, овцы знают только его голос. И вот заболел пастырь. И сказали одному человеку: возьми ты сегодня паси овец. Как бы он ни звал этих овец, они не пошли, потому что они знают голос только пастыря. Они за чужаком не пойдут. И так они остались в загоне, потому что ихний пастырь не пришел. Понимаете? А мы его овцы. Мы знаем голос нашего пастыря, нашего Иисуса. Мы знаем наш голос Его. Знаете, нам нужно искать. И когда вот Он стучит, когда Он стучит, Он хочет личных взаимоотношений с тобою. Личных. Не просто, чтобы ты знала Иисуса, что вот Он пострадал на кресте. Когда-то и я только об этом и говорила. Да, я знаю Иисуса, ведь Он же умер за меня на кресте. Но лично я Его не знала. Но когда ты узнаешь лично Иисуса, и когда ты каждый день будешь слышать, как Он тебе говорит, общаться с Ним, говорить с Ним, Он будет тебя наставлять. Это так чудесно. Вам нужны личные взаимоотношения с Господом. Личные. Без личных отношений вы просто религиозный человек, мои дорогие. Ищите Бога и ищите личных отношений с Ним. Во имя Иисуса благословляю вас. Да благословит вас Господь обильно, и да прикоснется это послание к вашему сердцу. Во имя Иисуса. Аминь.